Баба Маша Михненкова. Михненкова, хорошо. Баба Маша Михненкова поет песню «Смоленск». Замела метель дорожки Запорожья. Да. Здрасте. Как ваши дела? А так, Гуляете потихоньку, да? расхожу, значит, еще терпимо. А какую вы песню пели, а? А? Какую вы песню пели? Замела метель дорожки Запорожья, кружева развесила вокруг. Я хожу одна, ну что же здесь хорошего, если нет тебя со мной, мой друг, если нет тебя со мной, мой друг. Провода от снежной тяжести качаются, месяц друг за облака ушел. Я хожу одна, ну что же здесь хорошего, ты ничего забыл уже. А вы... Замела метель дорожки Запорожья, кружева развесила вокруг. Я хожу одна, ну что же здесь хорошего, если нет тебя со мной, мой друг, если нет тебя со мной, мой друг. Провода от снежной тяжести качаются, месяц друг за облака ушел. Я хожу одна, ну что же здесь хорошего, ты ничего забыл уже. А вы здесь живете? На Керамке вы не жили? А? На Керамке не жили? Жила. Жили? Не, в этом не было, я когда еще Иван Афанасьевич, Да? да, еще в молодости. Ага. У нас тогда был и духовой оркестр, и Бобров, да? танцевальный Бобров, да? кружок был, да. Ага, я помню. Боброва я знаю, их всех знаю. И Ваську Мы знаю. ездили в колхозы. Поет песню. Это самая... Баба Маша Михненкова. Михненкова, хорошо. Баба Маша Михненкова поет песню «Смоленск». Замела метель дорожки Запорожья. Да, вот это ищите, хорошо? Хорошо. Сегодня сделаю вечером. Всего хорошего, до свидания. Добрый день. Удачи Добрый вам, день. Всего наступающим, доброго всего хорошего. Всего хорошего, до свидания. Добрый день. Удачи Добрый вам, день. Всего доброго наступающим, вам. всего хорошего.